8 800 234 11. Номер, куда надо обратиться за помощью от ОНФ, если вы маломобильный гражданин. Медицинские комиссии на сегодняшний день, они запланированы, что их работа будет во второй половине апреля. Особые меры предосторожности расскажем, в каком режиме будет проходить весенне-призывная кампания. В обновленном основном законе будут записаны минимальный размер оплаты труда не ниже прожиточного минимума и индексация пенсии. Знаешь ли ты, за что можешь проголосовать? Как разъясняют жителям поправки к Конституции? Госдума одобрила поправку, меняющую сроки прохождения техосмотра легковых авто. Мне обидно было с фронта уходить от тех товарищей, которые со мной в окопах лежали. Народная летопись войны «Лица победы». История 3 отважных российских солдат. Здравствуйте, это новости 24. По официальным данным, 1 300 000 человек в мире заболели новым видом вируса, 265 тысяч выздоровели, умерло больше 69 тысяч. Минздрав Ингушетии сообщает еще о 13 положительных пробах на COVID-19. Всего на данный момент под подозрением на корону 27 человек. И вот последние подробности из Роспотребнадзора. 11 человек подозрительных находятся в стационаре, а остальные, получается, 15 человек, они находятся в домашних условиях, есть возможность самоизолироваться. К сожалению, у нас тенденция, что вот несколько очагов – это семейные очаги, то есть в эти очаги вовлечены несколько человек, и прослеживается путь, там, или человек приехал из Москвы, или он контактировал с человеком, приехавшим из-за границы, вот, или контактным является заболевшим. И несколько человек из семейного, из близкого очага, из близких контактов дали положительный результат. Но люди самоизолируются на дому, состояние у них удовлетворительное. Медики осуществляют наблюдение за ними. При первых появлениях симптоматики сразу делаются повторные тесты еще раз. И даже тем, у кого отрицательные были тесты до сих пор. И люди госпитализируются. Правительство страны сегодня обсуждало, что еще нужно сделать, чтобы в условиях распространения коронавируса поддержать и российскую экономику в целом, и граждан в частности. И направления самые разные. От оплаты услуг ЖКХ и больничных до так называемых вывозных рейсов для тех, кто застрял за рубежом. Коронавирусная инфекция не только нарушила привычный ритм жизни, но и ударила по кошельку людей. Так что во время вынужденной самоизоляции аккуратно оплачивать коммунальные услуги смогут не все. Семьям с низкими доходами автоматически продлят субсидии на оплату жилья. А другое решение касается не только льготников. Всех жителей нашей страны, независимо от их доходов, мы введем временный мораторий на начисление штрафных санкций за неоплаченные коммунальные услуги. Газ, электроэнергию, тепло, воду, канализацию, вывоз бытовых отходов. Коммунальные услуги за долги отключать не будут. При этом не будут начисляться пени и за просрочку взносов, за капремонт. Такой льготный период продлится с момента опубликования постановления до 1 января 2021 года. Изменился и порядок оформления и оплаты больничных. Теперь листки нетрудоспособности можно получать дистанционно. Чтобы оформить больничный, никуда ходить не надо. Достаточно заполнить заявление на сайте Фонда социального страхования и прикрепить подтверждающие поездку документы. Причем, в отличие от обычного порядка, первую выплату гражданин получит всего через 5 рабочих дней нахождения на карантине, а вторую уже после его окончания, через 14 дней. Общероссийский народный фронт совместно с волонтерами, медиками и молодежкой оказывает помощь маломобильным гражданам, а также людям старшего поколения, которые находятся на самоизоляции. Всем, кому необходима поддержка, могут обратиться по телефону горячей линии ОНФ 8 800 234 11. А вот как проходит их работа и кому уже успели помочь, узнаем из репортажа Светланы Томовой.
Активисты ОНФ, волонтеры, медики и молодежка продолжают оказывать помощь людям старшего поколения и маломобильным гражданам, которые вынуждены находиться в самоизоляции. Жители республики, входящие в группу риска, могут оставить заявку на бесконтактную доставку продуктов, лекарств и других предметов первой необходимости по телефону горячей линии. Сегодня прошло очередное совещание, где отчитались о проделанной работе. Работа у нас активно ведется, и на сегодняшний день у нас поступила помощь из Центрального исполкома. Мы получили 1800 масок, которые будут распределяться для волонтеров. Поступает у нас обращение на нашу горячую линию 800-200-34-11. И сегодня у нас тоже планируется выезд. Как известно, пожилые люди больше всего подвержены заражению коронавируса. Оставив заявку волонтерам на оказание помощи в приобретении продуктов или лекарств, они смогут избежать посещения мест массового скопления людей, тем самым не подвергая свое здоровье риску. Волонтерский штаб продолжает свою работу. В течение недели мы отрабатываем по несколько заявок. Сегодня планируем выезд в Насыркорт и селение Клио. У нас 2 заявки, там маломобильные наши граждане и пожилые, к которым мы сегодня поедем и передадим продуктовый набор. На данный момент адресная помощь уже была оказана 8 одиноким пожилым людям. Сегодня волонтеры доставили продукты и медикаменты еще 2 пенсионерам из Назрани и Сунжи. Центр по работе с обращениями от жителей Ингушетии, входящих в группу риска заражения инфекцией коронавируса, начал свою работу еще 20 марта. Помимо обработки звонков, поступивших на горячую линию, волонтеры проводят адресный обход одиноких людей старше 60 лет и узнают, какая помощь им необходима в период карантина. Меры безопасности общественники соблюдают строго. Центральный исполком ОНФ в полном объеме обеспечил активистов медицинскими масками и антисептиками. Волонтеры, в свою очередь, также раздают средства индивидуальной защиты пенсионерам, инвалидам и работникам здравоохранения. Если есть люди, которые знают о наличии у нас в республике одиноких пожилых людей, которым нужна наша поддержка волонтеров, медиков, пожалуйста, обращайтесь на горячую линию 800-200-34-11. Заявка будет обработана и приведена в исполнение. Волонтеры-медики нашего медфакультета очень активно работают. Я их знаю уже и не 2 года, уже раньше они вступили в эту организацию. Хотелось бы им тоже пожелать, чтобы они, не уставая, все-таки этот момент выдержали достойно, чтобы понизился наш процент заболеваемости. Присоединиться к команде волонтеров ОНФ может любой желающий. На сайте mывместе2020.рф каждый может предложить свою помощь, стать волонтером, узнать полезные новости. Общероссийский народный фронт также призывает общественные организации Ингушетии присоединиться к работе волонтерского штаба. От некоммерческих организаций ждут поддержки в осуществлении психологической, юридической, продуктовой, консультативной и волонтерской помощи. Светлана Томова, Новости 24. Вирус внес свои коррективы в привычный график организации. Также он затронул и военкоматы России. Теперь подача заявки возможна только удаленным способом, по телефону, или можно оставить на сайте. Весенний призыв пришлось перенести на 20 мая. С начала года военный комиссариат Ингушетии планирует отправить на службу 200 человек. Те, кто в списках, будут проходить медосмотр, также по измененной версии. Плюс ко всему добавили тест на обнаружение коронавируса. Ну а уже по прибытию на военную службу военнослужащих изолируют на 2 недели для профилактики, чтобы не допустить распространения вируса в армии. Сегодня полки разных подразделений считаются самыми защищенными местами от пандемии, пока на их территории не было обнаружено ни одного зараженного. Медицинские комиссии на сегодняшний день, они запланированы, что их работа будет во второй половине апреля начнется. Отправки запланированы после 20 мая. Ситуация, будем говорить так, как и было, оно все будет так же, просто будут, наверное, проводиться мероприятия по противодействию коронавирусу. Я думаю, что эти все мероприятия соблюсти военный комиссариат в силах.
Но поберечь свое здоровье сейчас необходимо абсолютно всем. И неважно, насколько вы скептически относитесь к потенциальной угрозе. Ковид, грипп, пневмония, как ни называй болезнь 21 века, она есть. И лучший для нас с вами способ на нее не нарваться – просто посидеть дома. Ну а тем, кто работает, воспользоваться мерами предосторожности. في لوردلش بقى أخي تجتغدا يختار فنّا دلي ملا دلي خلهم متشيتا شي ديزل سا شي ديزل في أخر شي ديزل حق ديزل ده حق شيتا في دياغة كذي كلها دودروي وين هم خلر كيرج ميوخيتا بقول لورلي أصبحن سي فنّا ديا أرتبوش تدوق ولق تخلش قد ميودر سجودر جوال متكي جرجش دمق إلى يبي طبعا الشيء ملي متك لا قيلا مال خش داش تصق دا بول حبات رنج صوتن مبابي مسني باش تدوش وميخ مالواش سقو وميخ مالواش سقو زياخش خلچ انترنت تشي واتساب تشي تشخل دوتش دو قميالش يوخش دز يوخ لتدو لورش فيو عدلو فيو فتشو فيو حج لورج لورج يحضر هندش بيد عدو خي بيد ديكا خدي عن خيرتسون لولي الدرقاس والنوع دليل ده ديال إلشن ديال صل مخلطن أستاذ جبك لولي يا خد أرجع خدوار يعني إلش وشي لولي الجهات أستاذش المشار بعطي يا زمو يرجع هم دير يرجع لازم مدير والنوع ديال لورد ديسقي مو مدير درجة به ودير ده لا لرجع حدا لرجع شادي هنا ميخت سامت لا يهودو شختي سدوش كدي هنا لورلي يا شغل شكري ده يوقع ياتر وقت كارنتين ولق داش وانا ارتسلي بقول لي هن نادقر لورج ويك لورلي ناداجر دي هن شيخ دي شوان لازر دي تاول رجع بيزر خلص دي ياخذ مولزر دي تدوش كدي بقول دي هنا دلي مولا دلي دي كيري شكري دقه يا شيء صار دي هن فاش كاخر دي لورلي الدرقه سي شاق ناشاق مسني دي يعني ايش مش شي وهن سوال داود وشك داوي شي شك شي ولق دقي شي يولي زي ماسكي يلي خد لورلش نا وخلور شك شو يستيها لا القاد ما ماستي خاقي اي هانت اي هانت بوك چار استان بوك چار ليلي تگت سچار دير داس احداث سلطه حقيقه تاعنا ويرد سي ليلو قناو هودي تو بحبش بولنق لازم دا يخ مدوالي شي لازم دا صح ديزل دادالتيس ماسكولر معوادات شق احدور شمدات يوليت دا يول يا حبيبي دي يا لورش خلش دا لورش دا الوقت ميت اخدي لورش يا هدش دي دا حلش كي بيخلو يقول ماسكولر معوادات يول ميت لورش ياخر ديت لورش ياخر ديت ده سير قمر حقي دي داتي حلودر او دا تدوش شي سمنين يوم هم لورش داخلتي صار ياخر ديت سوقات شزق ديون بقول لي الدرقة قصد ديون واخشاقي كي شاق ولقداش ارمبول عندي. Семьям, нуждающимся в помощи, особенно в этот непростой период, содействует благотворительный фонд «Тешим». 156 семьям в Назране поадресно раздали наборы продуктов питания. Разумеется, волонтеры соблюдают антивирусные меры, посещают жителей в защитной экипировке – маска, перчатки, но и держатся на расстоянии. Дана Плиева подробно. Гора пакетов, где собраны все необходимые продукты питания – чай, сахар, мука, макароны и гречка, которую, казалось бы, не так легко сейчас достать. Гуманитарная помощь, организованная сотрудниками фонда «Тешим», охватит 156 малоимущих семей Назрани. ديك دوز جدي ولق توي قام أنا يالش ويا آخر دولار زرس إبديمي شماوي الله مشكول شهر شغل إسخن شقدي عند غلط شنيرتا كايرتا إتيرتا نظر قيتشو ده هذا تاري والشداق ولا وش تداق مردينة تدسجة دوق شق بين غلط سوهان تار بديش خنت شيء تغش لورلش تغباغش تموش خنر ما خد كشمش داشر ودش موجواتر تبديك مهن يخش واشي تام تيجيش قلبساتشن غنو أستلدش تن إيش دول غلق واشتد وقش تولميتشي يا هم قديش مهتي ليلتها طبعا ديال قخيتم تسوي فوندش قدر ده إز إحتو بوي تغداغجي أختشن سدلي قداخو دلي غنو أستلدش بحق طبعا يمو بالبيجري واشق تيت ومشكلة جناخية بولخ بيجيش ميخ كوشته ديك در خلال يعني خيتش حبش خلره وين وقت أخيتم كتاب وين وقت بديجه
Дал эндали вейдок дуахады емоду сага жемоду голов бахан долушу веймехте кахетин босып дал вашты пеношт гештери емоду лазар катуху дуаш дал балвенде иберу. Помощь помощью, а меры защиты от коронавирусной инфекции никто не отменял. Все волонтеры в масках и перчатках, а если кто из добровольцев умудрился забыть их надеть, им выдают на месте, не забыв перед этим обработать руки антисептиком. Сами сотрудники фонда также уходили на карантин. Мы с 28 числа ушли на карантин, и так как поступало много обращений, мы решили все-таки выйти всем составом благотворительного фонда и провести данную акцию. Хотелось бы призвать всех наших соотечественников в эти сложные дни оказывать помощь, поддержку нашим малоимущим. Надеемся, что за счет таких вот подобных акций, за счет помощи малоимущим, Всевышний Аллах смилуется над нашим народом. 7 колосьев – так называется продовольственная акция, запущенная сотрудниками фонда еще в прошлом году. На каждого члена семьи отдельный набор продуктов. Для них такая помощь бесценна. Тяжелое материальное положение не позволяет порой приобрести даже самый минимальный набор продуктов. Одну из своих самых масштабных акций фонд Тешим намерен провести также в Сунжском, Волгобекском и пригородном районах. Всего она охватывает 1500 семей, а это 7000 человек, которым эта помощь просто необходима. Продукты приобретены на средства неравнодушных жителей региона, и, как надеются сотрудники фонда, собрав нужную сумму, они смогут оказать поддержку и остальным. Для тех, кто желает помочь, нужно лишь зайти на сайт фонда. Дана Плиева, Новости 24. Ну а теперь пройдемся с вирусом по всей планете. Статистика, здоровое уединение, блажь для интровертов, флешмобы, лайфхаки. Все это в сюжете Тамары Хашигульговой. Порядка 70 тысяч умерших и 260 тысяч выздоровевших. Такова статистика за последние дни в мире. Если в России пик заболеваемости еще не наступил, то в некоторых странах он уже, можно сказать, пройден. К примеру, в Италии, своего рода центре распространения вируса в Европе, число умерших и заболевших сокращается. Такая же ситуация и в соседней Испании. Еще 3 недели назад у нас был ежедневный рост инфицированных 22%. Неделю назад он уменьшился на 10%, а сегодня эта цифра вдвое меньше и составляет 5%. Мы можем заключить, что эта фаза эпидемии постепенно замедляется. К слову, в России число заболевших перевалило за отметку 6 тысяч. Но нельзя не отметить и работу медиков, ведь растет и количество выздоровевших. Всего за сутки выписано порядка 51 пациента. В целом же их 406. Весь персонал медицинских учреждений. Им всем сейчас очень непросто. И именно они в больницах и инфекционных отделениях на всех врачебных участках держат оборону от наступающей эпидемии. Лечат, спасают людей, предотвращают возникновение и развитие болезни. Уверен, что все граждане страны присоединятся к словам сердечной благодарности нашим медицинским работникам. Самоизоляция – одна из самых действенных мер, тем более, что и Роспотребнадзор сообщил о начале тестирования на коронавирус в домашних условиях. Эта добровольная процедура доступна только пока для жителей столичного региона, где и количество заболевших больше, чем в целом по стране. Ну а пока всем оставаться на своих местах, думая, чем же занять свободное время. Мы решили не терять зря время и решили построить вот такой красивый скворечник. Я заранее приготовил детали для скворечника, а я их покрасила. Теперь мы будем его собирать. И посмотрим, что у нас получится. Но выходить на улицу все-таки можно, к примеру, на работу. Некоторые организации еще продолжают свою деятельность даже в таких условиях. А еще в магазин за продуктами выкинуть мусор или домашних питомцев выгулять. В остальных случаях от вылазки лучше воздержаться. Беспечность в период пандемии может дорого обойтись, предупреждают медики. Они, кстати, сами первыми инициировали флешмоб «Оставайтесь дома». Его уже подхватили по всему миру. Оставайтесь дома.
Сидеть дома не скучно. Главное найти занятие по душе. А найти в любом случае придется. Ведь первая неделя продленных нерабочих дней только началась. Впереди еще 3 таких. Но благо на просторах интернета достаточно лайфхаков, чтобы провести свое время с пользой. Сегодня у меня на завтрак будет омлет с колбасой. Для этого мне понадобятся яйца, молоко, колбаса поджаренная, соль, растительное масло и помидор для украшения. Приступаем. Меня зовут Арчакова Диана, ученица 3 А класса, СОЖ номер 2, город Малгобек. Сейчас мы все находимся на карантине из-за коронавируса. Как же нам защититься? Чаще мыть руки, не выходить на улицу. А всех деток я призываю больше читать, писать, рисовать, а также я поддерживаю флешмоб «Учись дома». В общем, бояться вируса не стоит. Главное – выполнять все предписания врачей и не выходить без лишней надобности на улицу. Мыть руки с мылом, по словам специалистов, этот способ действеннее и надежнее любых санитайзеров. И находить интересные занятия, не выходя из комнаты, как советовал Иосиф Бродский. Тамара Хашагульгова, Новости 24. Дистанционное обучение началось 6 апреля и продлится до 30-го. Процесс будет организован в режиме нахождения обучающихся и педагогов в условиях домашней самоизоляции. Дошкольные учреждения закрыты до 30 апреля. Студенты колледжей также с 6 апреля начали дистанционное обучение с использованием электронных ресурсов. Ну а что касается государственной итоговой аттестации, то сроки проведения начала ЕГЭ перенесены на 8 июня, ОГЭ на 9 июня. Возможность проведения ЕГЭ в дистанционном формате не рассматривается. Процедура экзамена останется прежней. Новое расписание экзаменов будет сформировано по аналогии с предыдущим. В нем будут предусмотрены основные и резервные сроки проведения ЕГЭ по всем предметам. Между экзаменационными днями сохраняются примерно такие же интервалы. Сроки приемной кампании в вузы и колледжи также будут корректироваться с учетом переноса сроков экзаменов. Кроме того, Минобразования Республики отмечает, что очень много вопросов поступает по поводу проведения всероссийских проверочных работ в регионе. В связи с этим Федеральная служба по надзору в сфере образования и науки продлила сроки проведения ВПР в текущем году до 25 мая и разрешила школам самостоятельно определять их график. Сколько на сегодняшний день составляет пособие по безработице, какие документы необходимо предоставить и как получить помощь от государства, с пояснением выступил заместитель директора Центра занятости Назранского района Сулейман Кулбужев. На данном этапе вышло постановление правительства Российской Федерации, где увеличена максимальная величина пособия по безработице и приравнена к МРОТу. В этом формате получается, что пособие по безработице оно дается для тех, кто уволился с работы допустим, в рамках увольнения с работы полагается минимальный размер пособия по безработице, где сумма является 12 130 рублей. В рамках карантинных мер Центр занятости, вообще Минтруд работает в дистанционном порядке. Все интересующие вопросы можно узнать на сайте даже Минтруда, где прописаны все номера телефонов горячей линии всех центров занятости, социальных защит. Можно обратиться через электронную почту, где если вы пришлете, обратитесь сначала на телефон горячей линии и скиньте на него электронную почту свою. На электронную почту скинут весь перечень необходимых документов, заявления, все скинут, после чего можно заполнить и также в электронном виде все прислать в Центр занятости, после чего по всем вашим документам примут решение о постановке вас на учет в качестве безработного. Всю необходимую информацию они здесь на горячей линии спросят, им все предоставят то, что им нужно. Документ образования, паспорт, СНИЛС, ИНН, трудовая книжка. И если уволен с работы, то справка о средней заработной плате за последние 3 месяца. Денежные средства будут вычислены по желанию клиента. Если они пришлют реквизиты банка, то на банк. Если он изъявит желание получить на почтовом отделении, то получит на почте у себя по месту прописки. Ну и сегодня дан старт дистанционному обучению для 114 тысяч добровольцев, участников проекта «Волонтеры Конституции». Их задача – разъяснить жителям поправки, которые будут внесены в основной закон. Также действует масштабная онлайн-акция «Решаем 2020». Напомним, общероссийское голосование перенесено в связи с пандемией. Так что еще есть время узнать, за что именно можно прийти и проголосовать. Подробности у Зелимхана Калоева.
Самоизоляция – отличное время для самообразования. Теперь уж точно у многих найдется время, чтобы разобраться в поправках, узнать, хорошо или плохо все эти нововведения, и что они вообще значат в принципе. Ответы на эти вопросы поможет найти Всероссийская гражданская молодежная акция «Решаем 2020». Первый из целой серии онлайн-семинаров для молодежи. Задача рассказать про изменения в Конституцию, что, зачем и как. Вопросы и ответы в режиме реального времени. Почему мы голосуем за или против всех поправок одним пакетом? Это нормальная международная практика – голосовать пакетом. Почему это нормальная международная практика? Потому что голосовать за каждую поправку – это дорого. Почему поправки принимаются так быстро? Ведь по ним десятилетиями будет жить наша страна. Быстро или медленно, знаешь, такие характеристики, критерии очень расплывчатые. Например, во Франции статус Конституционного совета был изменен там за 30 дней, да? А у нас с тобой больше 30 дней. Президент обратился в январе. Удобная форма онлайн-общения – мера вынужденная. Изначально планировались встречи вживую, но коррективы внесла ситуация с коронавирусом. То есть формат фактически продиктован реальной жизнью, как по мнению экспертов, и сами поправки в основной закон. Мы сейчас видим, что многое из того, что предлагалось, в несколько другой форме сейчас будет делаться в различных регионах, на региональном уровне, помощь людей, в том числе связанная с безработицей, с поддержкой экономики. Это сейчас будет делаться в ручном режиме. А если бы эти поправки были бы приняты, многое из этого делалось бы в автоматическом режиме, автоматически учитывалось бы в законодательных актах регионов. Подобный вебинар проведут для каждого федерального округа. Задачи улучшить жизнь людей и сохранить все, чего добились вместе. Подчинены поправки в Конституцию. Что конкретно они предлагают? Гарантии для пенсионеров, доступность здравоохранения и не только. В обновленном основном законе будут записаны минимальный размер оплаты труда не ниже прожиточного минимума и индексация пенсии. Сначала была расплывчатая формулировка «регулярная», но ко второму чтению президент ее уточнил не реже одного раза в год. Это достижение последних десятилетий. Будут и новые меры по так называемой национализации элит. Кандидатам на высшие посты запретят иметь двойное гражданство или вид на жительство. Ко второму чтению добавили еще одно ограничение на счета в зарубежных банках. Вообще о суверенитете целый блок поправок. Вводится прямой запрет на отчуждение территории. А Конституционный суд получит право отменять решения международных инстанций, противоречащих российским законам. Крайне важна была социальная часть поправок, которая сейчас реализуется в буквальном смысле этого слова в повседневной практике. Здесь и поддержка семей с малолетними детьми, да, здесь и поддержка пенсионеров, безусловно, здесь и гарантии по доступности здравоохранения. Все это есть в Конституции, в будущей Конституции, за которую будем голосовать, как только вся эта ситуация уляжется. Для защиты традиционных ценностей вводится положение о том, что брак – это союз мужчины и женщины. Дети объявляются важнейшим приоритетом государственной политики России. А вот для общего единства страны русский теперь значится в Конституции как язык государствообразующего народа. Прежде всего, граждане получат новые социальные гарантии, которые были невозможны в 1993 году. Они, эти поправки, давно назрели, они нужны и убежден, будут полезны для страны, для общества и для наших граждан. Ситуация с коронавирусом развивается по многим направлениям. И как мы все уже увидели, экономические и социальные аспекты у нее тоже есть. Потому поправки стали более актуальными. Это показал опрос. ВЦИОМ провел всероссийский опрос, чтобы выяснить отношение людей к поправкам. И 95% за, чтобы государство обеспечивало доступность и качество медицины. Почти столько же, 91% поддерживают идею ежегодной индексации пенсий. Вопросы экологии за 88%. Большинство также поддерживает снятие ограничений для действующего президента на участие в качестве кандидата на следующих выборах. Четкие шаги властей по борьбе с коронавирусом повысят явку на этом голосовании, считает спикер Совета Федерации. Возникающая в непростой ситуации, в которой мы оказались, солидарность в обществе и формирующиеся четкими действиями властей доверие подкрепляют, я бы сказала, развивают основные тезисы, заложенные в поправках. Ведь сегодняшние законы, которые так оперативно и консолидированно разработала и приняла российская власть после обращения президента, находятся, как сегодня говорят, в тренде поправок в Конституцию.
Предложенные изменения в Конституцию закрепляют авторитет человека труда, гарантии индексации минимальных зарплат и пенсий, качественная и доступная медицина, защита семьи и детей. То, что позволит спокойно работать и строить свою жизнь. На сайте конституция2020.рф подробно о каждой статье. Если вы с ними еще не ознакомились, то сейчас самое время. Зелимхан Калоев, Сурхо Кусиев, Новости 24. Госдума одобрила поправку, меняющую сроки прохождения техосмотра легковых авто. Согласно нынешнему порядку, проходить техосмотр каждые 2 года должны автомобили от 3 до 7 лет. Раз в год легковые авто старше 7 лет. Полностью от процедуры освобождаются автомобили младше 3 лет. Теперь правила меняются. Полностью от прохождения техосмотра освобождаются автомобили младше 4 лет. Если с года выпуска автомобиля прошло от 4 до 10 лет, то техосмотр надо будет проходить каждые 2 года. Ежегодно этой процедуре должны подвергаться автомобили старше 10 лет. Госдума также перенесла срок вступления в силу закона об обязательной фотофиксации во время технического осмотра и оформлении диагностических карт в электронном виде с 7 июня нынешнего года на 1 марта 2021 года. Проект, который увековечивает подвиг поколения, победившего нацизм. В архиве десятки новых имен, лица победы. Среди них Аббас Аушев, Бимбулат Гагиев, Николай Гайтукиев. Их родные рассказывают о жизни и доблестных поступках героев войны. Репортаж Хавы Гагиевой. Черно-белые фотографии, словно свидетели подвига целого народа в борьбе с фашизмом. Сыны ингушского народа наравне со всеми мужественно защищали свою родину в годы Великой Отечественной. Бимбулат Гагиев, командир эскадрона 255-го отдельного чечено-ингушского полка. Он был комбатом офицерского состава 4-го Украинского фронта. Затем попал в часть 810-20. Был в действующей армии и дошел до Польши. Его подразделение оказалось в самой гуще Сталинградской битвы. Цевишли хана, кукчого лозбия бортов чакан. Бака тхдаз ялр дихана, бембулат дихана, лурш куна дия قهيجات دихана, مقرخ شفدر هواي أن يالر, هيخو مق ديهنا. أسود أذكر بيس ده سود ديهنا, سود صاد ديهنا لا تبر سنوقستي. أخبار ده كور كورش زاوت شخان سغاج مزق واقوم وشو حياس إكان. كورش تي إخاشيلش برش كوجا. إك بيئلا تم يخورس. В книге «От Терека до Эльбы» Мавлида Висаитова описывается бой, в котором старший лейтенант Гагиев застал противника врасплох. Сосредоточив огонь минометов и противотанковых орудий по огневым точкам, в короткой схватке уничтожил врага, но, к несчастью, в этом бою он был ранен. У каждой фотографии своя история. Иса Аушев – один из немногих, кто знает о событиях 40-х из первых уст. Он был 6-летним ребенком, когда началась война. Исма Османович помнит, как из родного Сурхахи на фронт уходил его старший брат Аббас, пулеметчик разведгруппы, защитник Сталинграда, Хабаровска, настоящий герой. Я их лично провожал почти до Икажу. Они уехали, потом нам пришло письмо, что он находится в Сталинградском направлении. Потом пришло нам письмо, что они в Харьковском направлении командует Чувков, командующий был. Ну, он там прослужил, пулеметчик был второй номер. Потом он стал первым номером за того же работу. И звание ему дали сразу младший сержант. Аббас Османович служил в разведроте. Домой, а точнее в Казахстан, к своим братьям и сестрам он смог вернуться только после окончания войны. Младший Иса до сих пор помнит, какую гордость испытал, когда увидел старшего брата, героя и воина, который был ему вместо отца. Он дослужил до 1947 года, и его хотели направить в Японию. Японию его не дали за то, что он ингуш. Потом он в 1947 году в октябре вернулся в Казахстан домой. Капитан в звании. Да, ну, орденами он был, все, награды были. В то время, в 1944 году, во время депортации ингушей в Казахстан, многие солдаты, выходцы из Ингушетии, вынуждены были менять свои имена. Чтобы остаться и продолжить воевать за свою родину, Николай Гайтукиев, он же Зиаудин Джамалдинович, одним из первых решил во что бы то ни стало не покидать фронтовых товарищей. Мне обидно было с фронта уходить. От тех товарищей, которые со мной в окопах лежали, в открытом небе, под открытым небом мы лежали. Вот о ком мне больше душа болела. Я не мог их оставить во время войны
Они воюют, а я, как сказать, удалось мне убежать домой. Похожие и в то же время разные судьбы. Кому-то повезло выжить в тех сражениях и вернуться к семьям, поведать о тех событиях своим родным и близким. А кто-то остался лежать у незнакомого поселка на безымянной высоте. Со дня старта проекта «Лица Победы» в Краеведческий музей обратились уже десятки людей, чтобы увековечить память о них. Ветераны не только герои, яростно защищавшие нашу родину, они – живые голоса истории. Хава Гагиева, Новости 24. Служить и защищать. Работники следственных органов МВД России отмечают сегодня свой профессиональный праздник. За свою полувековую историю эта структура правоохранительных органов прошла несколько этапов своего становления. Меняются методы борьбы с преступностью, а вот задачи остаются прежними. Сегодня следственный аппарат МВД – крупнейшая структура органов предварительного следствия, расследующая 93% преступлений. Служители закона предотвращают преступления и расследуют уже совершенные. Следите за новостями на канале Ингушетии и берегите.